Я знаю, что ты сердишься. Как ты живешь? Я волнуюсь за тебя. Ты по собственной воле сам загнал себя в эту глухомань. Всех разогнал друзей. С сыном не общаешься. Мишка ходит. Он здоровенного мужика завалил. Я его убью. Ларись, нет! Прямо в патроннике. Сетчатка обоих глаз здорово повреждена. Может, пора уладить отношения с сыном? Ты же прекрасно знаешь, что в этом не было моей вины. Решения суда-то еще не было. Ты обязан был сделать хоть что-то, чтобы этого не произошло. Не хотел, чтобы все так кончилось. Обратно ты сюда не вернешься. Ты зверь.